Ну вот, мы появились в саванне. Так, ну что, погнали добывать дерево. Скучно как-то добывать это. Если что, в левом нижнем углу вы сможете увидеть счетчик дней. Если захотите, вы можете сыграть со мной, но только через долгое время. Ну, или я могу сообщить на моем канале. И знаете причину в том, что я не могу поиграть с вами? Это потому что я не могу зайти на аккаунт Microsoft. Сестра мне создала аккаунт там, где она сама играла. Так что я не могу зайти на Microsoft. Так, я делаю свои первые инструменты. Так, сначала меч. Все по порядку, все по порядку. Так, вот. Так, кирку сделали. Лопаты нам тоже надо. Так, лопату в самый зад. Так, перетаскиваем, чтобы было удобнее их использовать. Так. Я думаю, что сразу надо добыть еще больше дерева, чтобы я смог построить свой дом в будущем. Так. Возможно, завтра я запишу ролик, там, где я буду выживать посреди круга тоже 50 дней. Ну или 30. Так. Ладно, пускай если только дерева будет уже достаточно. Хочу рассказать о моем прошлом мире, там, где я пытался выживать. Я скрафтил себе щит, железную броню и много чего интересного. Кстати, если вы слышите странные звуки где-то рядом с микрофоном, то не переживайте, я живу над магазином. Если что, я живу в Норвегии, а такие дома строят над магазинами, и под магазином могут таскать там предметы, могут там ложить товары и катить что-то, так что не обращайте внимания. И как раз я нашел свой первый камень. Сейчас скрафтим себе каменные инструменты. Так, на всякий случай саженец. Ладно, я его выбросил специально, чтобы не мешался в моем инвентаре. Так, мне не кажется, или я вижу потопленный корабль? Хотя нет, таких не существует. Ну, где-то там, видите? Там, где кружочек тычет. Так, немного угля добуду, это как раз и полезная штука. Кстати, если я заикаюсь, то извините. Просто я не могу так быстро говорить, как другие ютуберы. Блин, жалко, что я еще и не могу аватарку поставить на свой канал. Если что, я расскажу об этом через несколько дней. Я не могу выкладывать много чего из-за того, что я не могу подтвердить свой номер телефона. Ну, а подробнее я расскажу где-то через месяц. Так, хватит ли нам досок, чтобы... Ой, зачем мне эта кнопка? Так, э, ставим верстак сразу. Воу, столько я смогу скрафтить. Так. Кстати, в моем мире я использовал читы, использовал команды, чтобы найти деревню. Если вы захотите, можете написать в комментариях, чтобы я показал свой прошлый мир, там, где я выживал. Чтобы я вам показал деревню и так далее. Кстати, в моей деревне больше почти никто не живет из-за того, что я убил голема. Ну, вы знаете, для чего я, походу, убил голема. Это чтобы добыть железо. Но не цветочки, которые из него выпали. Ничего не вижу, кроме одной шахты. Упал. Кстати, я совсем о еде не подумал. Кстати, сейчас я смотрю видео одного ютубера. Попробуйте угадать, кто это.
Если что, я не покажу вам голос, потому что это очень легкий ютубер. Его практически все знают. Подсказка. Это блогер, тоже играет в Майнкрафт. У него скин с желтыми волосами и с оранжевой кофтой или футболкой, уже не помню. Э, Ладно, давайте продолжать. Точно, я же хотел скрафтить вот эти факелы. Извините, что вам не сообщил. Так, щит я еще не скрафтил. А как раз там маленькая пещера есть. О нет, только не ты, братан. Фух. Хорошо, что он взорвался без моего вмешательства. Так, мне не кажется, или там... Блин, я не хочу лезть туда. Я совсем без щита. Чтоб кажется, что... А, не. Меня луком никто не стрельнул. Так. Я только что хотел задаться вопросом, кто добыл этот булыжник, но я вспомнил, что рядом со мной взорвался крипер. Ё-моё, почему я так часто заикаюсь? Так. Мой прошлый канал взломали или забанили, так что надеюсь, что кто-то найдется из подписчиков моего прошлого канала. Надеюсь, что кто-то вспомнит меня по голосу. Так, как раз здесь свинка есть. Боже, почему я такой неметкий? Так, может там что-то будет полезное? Блин, почему кроме углей ничего больше нету? Мне уже надо находить кое-что уже полезнее намного, чем это все. Мне кажется, что эта ночь будет очень сложной. О, как раз курочки. Извини, курочка. Извини, курочка номер 2. И тоже свинка, извини, номер 1. Хотя я двух убил. Так. Ой, сейчас будет комбо. Боже, я чуть в тот каньон не упал. Или это не каньон? О, она сразу поняла, что от меня надо убегать. Так. Так. Где можно найти выход из этой саванны? Я не хочу здесь находиться. Так, я скрафчу себе печь. Так. Ставим. Ставим вот это. Бэмс. И ждем, пока зажарится. Ну, пока что мы можем поговорить о чем-то. Блин, если бы я вас слышал, если бы это был прямой стрим, то было бы вообще прикольно. Но только его бы никто не смотрел. У меня на канале только 100 подписчиков. Надеюсь, что кто-то посмотрит это видео. Надеюсь, что я смогу как-то поставить обложку. Так, скрафтить рычаги можно. Так а зачем они мне? Так, я пока что съем эту кучку. Ой-ой-ой, целых 5 голода? Или это 4? Ладно, не, дальше мне не надо. Все, спасибо, печка. От тебя уже достаточно всего. Блин, шея болит, но я не про игру, я про реальность. Надеюсь, что вы до сих пор меня хорошо слышите, потому что я сам себя уже плохо слышу. Может, у меня плохой слух? Я не знаю. Да, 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 деревня! Вы посмотрите, я ее нашел! Ура! Деревня! Я так тебя давно искал. Так, здесь есть кровати. Так, извини, житель, но мне придется спать здесь. Так, я решил, что буду как раз строить убежище здесь. И вот, вы посмотрите. Наше любимое солнце восходит в первый день нашего выживания.
Ладно, ребят, извините за таймлапс, который я поставил, когда... м, Почему тут вода разлита? Ладно, извините за тот таймлапс, который я поставил, когда искал деревню. Просто мне надо сэкономить видео, мне можно не больше 15 минут записывать ролик. Мистер Бист записал свое выживание на 100 дней за 15 минут. Может, я также смогу где-то за 10 минут записать свое полное выживание. Так, все, ребята, вот вам таймлапс, наслаждайтесь. Так, извините, что выключил таймлапс. Вы можете покушать, там, заварить чай, пока я делаю таймлапс. Только таймлапс это быстрая штука, так что вам лучше побыстрее. И да, ребят, меня убил голем. Боже, почему это было так глупо? Я пытался добыть железо, а он меня просто убил. Блин, а где я умер? Хорошо, что точка появления была задана, так что я не потеряюсь. Так, я умер где-то там. Надо вовремя собрать все предметы, которые выпали из меня. Так, ну теперь мне смерти не стоит бояться. Я всегда смогу достать вещи там, где я умер. Так. Блин, ребят, я забыл вам сказать. У меня есть только 3 жизни. Да, вы подумаете, что это обман, но я реально задумывал это и забыл вам случайно сказать. 3 жизни только на смерть. Так. Эту идею я задумывал только 5 дней назад. А нет. Блин, а где же мое вот это дерево? И так далее. Мне придется все по-новому добывать. И где мой топор? До сих пор там? Реально. Блин, а где? Ну, резко все пропало и все. Точно, вот здесь столбик же поставил. Так. Вот здесь мои ресы. Так, я все добыл. Меч опять куда-то пропал. Так, ребята, прекращу видеоролик. На секундочку. У меня какой-то странный звук дома.